Малышка, ты понимаешь, у нас совсем чуть-чуть осталось до встречи с нашей дочечкой. Ты это осознаешь или нет? Осознаю, когда ты меня не мучаешь. Никто тебя не мучает. Что ты хочешь? Что ты пришел? Я хочу с тобой побеседовать об очень На ту тему, деликатной, которую я не важной хочу. темой. Ты постоянно убегаешь от этого разговора, но оно все равно не может быть не обсуждено. Нужно обязательно об этом поговорить, принять решение и идти до последнего. Уже некуда оттягивать, я это все прекрасно понимаю. Все тут родненько. Поцелуй. У нас, да, реально вопрос, который надо решить. Я каждый вечер говорю, ну что, Танюшка, может давай об этом поговорим? Мы 5 минут об этом говорим и забываем. Вопрос, который до сих пор у нас открыт, это имя нашей дочки. Мы рассматривали очень много вариантов, ну реально очень много вариантов. И до сих пор не остановились ни на какой одной конкретной версии, чтобы сказать, вот это будет имя нашей дочки. Мы понимаем, что это очень ответственное дело, что это очень важное, нужное. Я сторис там делала, извините, я не знала, что ты подойдешь и скажешь сейчас, уже все, не делай. Подпишитесь на ее инстаграм, она вечно делает эти сторисы. Подпишитесь, очень хочу, там много подписчиков. Пожалуйста. Возвращаемся к нашей теме. Нам нужно выбрать имя нашей дочки. Во-первых, у тебя есть какие-то варианты? В том-то и дело, друзья, я поэтому и морожусь и не хочу эту тему особо поднимать, потому что у меня 0 вариантов. У меня уже даже был такой вариант, я сказала Аку, что давай девочку называешь ты, мальчика называю я. Вот так как Ну и получилось. девочка, у нас девочка в животике, поэтому я решила на него скинуть, что пусть как хочет, так называет. Я вообще уже типа не в теме, я приму любое решение, потому что я не знаю. Вот честно, я не знаю, пол беременности я думала, что мы носим мальчика, я себе настраивалась, я выбирала имена на мальчика, На потом мальчика имя есть? есть. Какое? Я хотела Адриан или Кристиан. Как Вот. вам имена мальчика? Адриан или Кристиан? Вот так мне очень нравилось, я так хотела. Сириканян, Адриан, мне красиво было. Акопович. Ну, Акопович тоже красиво, Акоп тоже красивое имя, не надо мне Ну тут давай, тру-ля-ля. давай дальше. И потом мы узнали, что у нас девочка, и все, у меня какой-то штопор стал, я не понимаю, что делать, где брать это имя, я уже где только опросы не проводила, у себя опять же в этих инстаграмах, телеграмах проводила, и девочки мне скидывали, ну не только девочки, вообще подписчики скидывали мне море вариантов, все красивые, все кайфовые, но свою дочь я не вижу ни под одним из этих имен. Я вообще не знаю, что делать. А я искал имена своим методом. Я сейчас в очень тесных сотруднических отношениях с искусственным интеллектом. Я постоянно спрашиваю, какие имена есть интересные, которые будут подходить нашей дочке, учитывая 3 фактора, что это должно быть армянское, украинское, так скажем, имя, которое, ну, ближе к странам СНГ, так назовем. Такое имя, которое будет легко произноситься на всех языках. Не так, как мое имя. Я настрадался со своим именем. Постоянно, как тебя зовут, Акоп, Хакоп. Как только меня не называли, только не так, как мое имя. И я не мог поправить людей так, как нужно. Например, мне сказать, что зовут Хакоп через Х. И все, окей. Нет, в России же нету этой буквы. Поэтому хочется, чтобы легко произносимое имя было, легко запоминающее, интернациональное, и плюс, чтобы с нашей фамилией оно было созвучно. То есть Сиреканян, Татан. Да, там. Думаем, да, я хотел вам продемонстрировать, как искусственный интеллект со мной сотрудничает. Ну, может быть, какую-то версию сейчас даст.
интересную послушаем, хорошо? Давай. Да, Хоть мы уже, конечно, 100 раз к нему обращались, он тоже, опять же повторюсь, он много классных имен выдает, но чтобы вот нам зашло, такого нет. Слушаем, ладно, запрос такой будет. Мне нужно интересное имя для дочки, которая еще не родилась, чтобы было созвучно с фамилией Сиреканян, чтобы было интернациональное, легко произносимое и плюс ко всему... Ладно, запрос пошел. Брат, понял тебя. Нужно не просто имя, а такое, чтобы звучало мощно, элегантно, международно и идеально сочеталось с фамилией Сириканян. Слушай, вот вариант, Верно. который может подойти. Элиана Сириканян. Имя Элиана легко Элиана. произносится на многих языках, звучит благородно и нежно, но при этом в нем есть сила. Оно ассоциируется с светом и Божьим даром, что добавляет глубокий смысл. А как тебе? Или двигаемся дальше, брат? Брат, давай самый лучший вариант, который может быть. И на этом останавливаемся. Больше не говорим об этом. Со мной на брат говорит. Брат, слушай внимательно. Это мой финальный и лучший вариант для твоей дочери. Селеста Сириканян. Имя Селеста означает «небесная». Звучит мягко, но при этом мощно. Оно международное, легко произносится на любом языке, и с фамилией Сириканян считается просто идеально. Идеально. Это имя выделяет благородство, стиль и неземную красоту. Вот это имя, брат, абсолютный топ. Если оно тебе заходит, значит миссия выполнена. Ладно, брат, еще подумаем. Спасибо. Конечно, брат. Если что, я всегда на связи. Пусть процесс выбора имени будет вдохновляющим. Удачи вам с женой, и пусть все будет идеально. Пока, друг. Ну, в общем, я с искусственным интеллектом вот так разговариваю, общаюсь. Классный инструмент для меня и в данном случае очень помогает. Ну, в данном случае нет, конечно, А потому что, что... мне вот это имя Элиана, он еще его не предлагал, Да, кстати. кстати, две имени, которые И интересные. Селесту тоже. Ну, Селеста мне не нравится, это как Сильвестр Сталлоне какой-то у меня сразу. Ну, так голос. можно ассоциировать любое имя с любым там каким-то плохим персонажем или хорошим, или известным и тому подобное. Поэтому я не буду опираться на то, что это имя с чем-то связывает. Вот, например, мне очень нравилось имя... Голова разболелась что-то. Как будто в висках давит. Это потому что ты мне сказал, там замечание сделал, что что-то там тебе не нравится, Прости, что-то прости, любимая. не на местах, Прости, прости. не так, как ты хотел. Прости, Вот это... избавь меня от головной боли. Давай, сейчас Давай, избавлю. моя, как это называется, ведьма, да? Целительница. Целительница, да, а не ведьма. Ведьма. Вот ты тоже чертик. Давай, сейчас все Все, пройдет. все, спокойно. Сейчас расшатаешь меня. Ладно, давайте чуть подумаем, пообсуждаем все, что мы получили, информацию, ту, которую мы получили, и продолжим. По правде сказать, у нас есть несколько вариантов, которые, можно сказать, лидеры. Лидируют. Но окончательного варианта нету. Что, ты фрукты будешь, да? Да, я сейчас буду резать фруктики. А я буду тогда каштаны. Помните, друзья, каштаны? Есть такая штука, каштан. Я так любил их в детстве. Сейчас я их взял, просто пожарил в духовке и хочу почистить. Уже 2 дня Танюшка мне не дает каштаны есть. Ладно? Я вообще не знала, Шучу, представьте, шучу. что их едят, эти каштаны. Якубчик как принес, такой говорит, хочешь каштан, хочешь каштан? Я говорю, не хочу я эти каштаны. Она думала, это обычные дикие каштаны, которые кушают свиньи. Я говорю, я думаю, что бабки там под деревьями обычно собирают. Я даже не знала, что их едят. У нас Это не не ели. эти, это другие. Ну, наверное, тут для свиней, может, и собирают. Я не знаю, зачем. Я не знала вообще, честно, что каштаны кушают. Давай тогда продолжим нашу тему. Твои варианты какие? Говорить? Нет. Подумай об этом и все, молчи. Ребята, под прошлыми видео, когда мы уже обсуждали эту тему,
Вы тоже писали массу крутых вариантов, и там было очень много имен на А. Мне вообще-то хотелось бы, чтобы нашу дочечку звали именно с первой буквы А. Например. Ну, тоже какая-то Ариана, вот что-то мне вот... Во-первых, мне нравится, чтобы была бы буква «Р» в имени, потому что вот когда вот Сириканян, и, ну, мне красиво, Ариана Сириканян, мне созвучно, когда две эти «Р» есть. А коп почему-то не видит в этом ничего интересного. Ну, в общем, мне нравится Ариана, Андриана, Моника мне Это нравится. твой же Адриан, просто ты букву добавила Н. Да. Андриан. Это же пацанское имя, ты что? Ничего, будет у нас девичье, какое хотим, такое можем и дать. Ну давай, ладно, давай. Газуй. Моника, Ну, тоже очень красивое имя. это твои лидирующие варианты, да? Да. Еще разочек повторись, пожалуйста. Ариана, Моника. И еще мне, ребята, очень нравится Венера. Там еще одна была, потерялась? Ара, вы что, сейчас мне прикольчики тянуть? Если вы не понимаете, почему я смеюсь, я расскажу вам, объясню. Буквально там минуту назад искусственный интеллект нам дал несколько вариантов, 2 варианта, и она говорит, а какие именно были? На было, да? И я помню, что вот это первое на мне понравилось. И когда мы выключили камеру, я хотела обсудить его, но я его уже забыла. Поэтому она сейчас Андриана назвала, а потом забыла про это имя. Короче, еще разочек. Тебе нравится Венера? Венера, Моника, Ариана. Так это Венера или Венера? Венера. Нет. Венера есть такая богиня греческая. И я там уже даже много читала про это имя. И очень хорошие все там данные про нее. Во-первых, я тебе скажу, что какое бы ни было имя, это вообще никак не связано с человеком. То есть... Связано, ты Да что? нет, это вообще это чушь. Имя не делает человека никем. Человек делает это имя чем-то. Понятное Вот дело, я об но этом все и говорю. равно какие-то предпосылки есть. Не зря вот эти все Нет. гороскопы написаны. Ой, это И в просто год развод. кого ты... Я никогда не верил в никаких этих гороскопов, какой год родился, какой характер. Это все, Ара, в моем ты понимании, себя- это развод. Напишите в комментариях, что вы об этом думаете. Это может быть ли правда или нет? То, что я родился в каком... То есть гороскоп. Вы гороскопу верите? Я не верю ни в гороскопы, я не верю в вот эти суеверные всякие знаки, наподобие черная кошка пробежала или еще похожее что-то. Да, черная кошка это вообще другое. А по поводу имен, если кто-то там изучал свое имя, например, про мое имя, про Татьяну, практически все сходится, что связано со мной. Я же себя лучше, чем кто-либо другой знаю. Хочешь, я тебе просто объясню, с чем это связано? Если взять, да это реально эксперимент такой был, взять просто твое описание твоего имени, написать сверху там мое имя и описание оставить твое имя, я почитаю, я просто скажу, это про меня написано. Ты не прав вообще. Не закрывай мне рот. Ты не прав. Это вообще не так. Когда-то мы были юные с сестрой, и я читала и про себя, и про нее. И про нее все совсем другое. И точно сходится с тем, что есть на самом деле. Ты понимаешь это или нет? Напишите, вы мою точку зрения поддерживаете или... Я вообще не знаю, как ты можешь не верить. Ты близнец, ты полностью соответствуешь этому гороскопу. Ну полностью, Вообще не понимаешь? верю. У тебя 2 человека в тебе живет. Это как еще так может быть? Это почему так? Не я такая, а ты такой. Потому что ты под таким знаком родился. Это обман, не верю. Ладно, возвращаемся. Я все равно не буду верить ничему такому, я буду настаивать на свою точку зрения.
Это понятно. Вот так мы всегда, ребята, и решаем вопросы. Мне легче с ним смириться, потому что я ничего никогда не доспорю. Возвращаемся к выбору имени. Я свои назвала. Давай. Вперед, твои. У меня вариантов реально каких-то лидирующих нету. У меня есть желание, пожелание, которое я бы хотел, чтобы оно так было. Я очень хочу, еще раз говорю, чтобы это имя было легко произносимое, во-первых, на любом языке. Во-вторых, оно было созвучно с фамилией Сириканян. То есть вот эти основные пунктики для меня лидирующие. Я думаю, голову ломаю, какие варианты можно взять как хотя бы лидер, да, скажем так, что этот вариант мне очень нравится. Я уже буду настаивать потихонечку, что назовем ребенка вот так. Нету, поверьте, уже искал Почему нету? А Симона? имена египетских королев, имена японских королев, имена армянских королев, украинских. Короче, все возможные варианты рассматривали. Были из таких необычных вариантов японские. Там мне понравилось, кстати, что такое, но это сильное. Асайтю? Нет, типа это было как простенько, Кико. Ты даже это не говорил мне. Кико? Кико. Нет, никакой Кико, ты что? Ну, такое интересное имя, ну что, может, наша дочка захочет в Японию поехать. Поехать в Японию и, слушай, родиться в армянско-украинской семье и быть Кико — это разные В вещи. Германии. В Германии, да. Слушай, она просто скажет: родители, я вас чем обидела еще тогда там в животике? Маме больно делала. Маме делает больно, да. Скажи, пожалуйста, по поводу имен, которые, так скажем, у знаменитостей. Может, какое-то такое имя взять и назвать? Имена знаменитостей, так скажем. Можно, Например, да. я у тебя спрашиваю, у тебя есть какие-то? Дженнифер, Потому что ты любишь Дженнифер Лопес. да. Еще я люблю Николаса Кейджа. Можно назвать Николасина. Это как имя какой-то собаки. Даже не собаки, а псины. Николасина? Да, Николь, красивое имя. Николь. Николь. Кто у нас Николь? Что такое знакомое? Не могу вспомнить. Николь. Дядя. А, дядя Никол у нас, точно. О, Нет, не надо, не надо. Это, во-первых, это не правительственный деятель. То есть это у Да, нас да, дядя это просто. дядя Николь Сириканян его. у меня есть. Николь, ой, смешной дядя. Нет, не надо такого нам. Ни в честь дядь, ни в честь тёть. Подожди. Пока что это не трогаем. Имена знаменитостей трогаем. Потом у меня следующий вопрос будет тоже интересным. Из знаменитостей, кстати, мне нравится версия Скарлетт. Есть актриса Скарлетт Йоханссон. Она мне симпатична. Мне поэтому это имя нравится. Еще из знаменитостей мне нравится эта знаменитость, но мне не нравится, так как это имя слишком стало популярно повсюду. Тоже Адриана. Что, кто это? Там модель есть одна, Адриана Лима. Ты серьезно? Ты знаешь Я такую? не знаю такую. Ну ладно, значит, То если и тебе, и мне нравится, то мы я можем... не хочу Адриана, потому что Адриана, эти как, не в обиду, их очень много. Ну, слишком просто часто. Я не хочу выбрать имя, которое будет пользоваться популярностью, понимаешь? Я знаю, что ты хочешь такое свое индивидуальное какое-то. Оригинальное хочу. А расскажи вообще, какое имя ты хотел? Мне вот это моя идея, и мне она просто вот нравится. Я вот так сажу. Наверное, если вот так считать, из всех имен, которые есть, это мне в моем рейтинге на первом месте. Но
этому не быть. Мне нравится имя Джордана, потому что оно необычное, оно легко запоминающее и оно оригинальное. И потому что такого имени женского даже нету. Это он сам придумал. Есть такое имя женское, если не ошибаюсь. Ну ладно, суть не в этом. Но люди, которые меня знают, они все знают меня хорошо, потому что я человек не такой закрытый, я открытый человек. И я очень люблю фирму Jordan. Не игрока Джордана, а именно бренд Jordan. То есть я люблю кроссовки, обувь Jordan. У меня все, наверное, Джорданы. У меня все футболки, все шорты. Даже сейчас на мне тапки Jordan. Вот. Ну, короче, я не хочу, чтобы это было так, чтобы люди, зная меня, приклеивали мне, что я выбрал имя дочки Jordan, потому что я очень любил бренд Jordan. Да, вот поэтому не хочется. А так, если честно, извини, перебила, мне тоже это понравилось. Это очень оригинально. Ни одной Джорданы еще в мире нет. Вот я что-то такое бы и хотела. Но не Джордана. Что-то вот настолько... Оно слишком, понимаете, для армяно-украинской семьи Джордана, я считаю, оно слишком. Но оно классное имя. Да. Может быть, не знаю, вторую дочь рискнем Джордана и назвать. Ладно, давай не... Ты идешь вперед. Куда? Надо эту закончить. Я хочу! Я тоже хочу. Сделай мне апельсинку, брат. Это не апельсинка, брат. Не хотела? Не хотела. Надо. И все, остановись. А имена, может быть, каких-то знакомых нам людей, родственники, друзья. Что-то такое есть? В моем случае там первая любовь. Назвать дочку в честь первой любви. Так же делают, да? Что ты замолчала? А что я скажу? Мне тоже это имя нравится, если честно. Не нравится? Нравится. Я бы, конечно, не хотела понимать, что эту дочку мы назвали в честь твоей первой любви, но имя мне это нравится. Ладно, давай не будем озвучивать, а то пусть будет интрига. А то мало ли мы возьмем и так назовем. Это будет прикол вообще. Короче, из А я думала, ты скажешь, а то мало ли моя первая любовь чуть-чуть будет не так, кто-то там другой, типа. Ну, понял? Я не понял. Если вы поняли, напишите, что она имеет в виду. Ай, давай, кушай, брат. Брат, Так, что, в честь кого-то? У меня не... у меня вопрос к зрителям. Зрители, пожалуйста, вот сейчас мне нужна ваша помощь. Не мне, нам нужна ваша помощь. Напишите в комментариях, как вы выбирали имена своим детям, в особенности дочкам. То есть вы на что ориентировались? Есть такая, так скажем, традиция называть детей в честь родителей, там, бабушек, прабабушек. Мы этот вариант, я люблю свою маму, я не говорю, что что-то с именем моей мамы не так, но я хочу какое-то имя моей дочки, я не хочу вот имя моей мамы дать имя дочки, понимаете? Поэтому вот этот вариант как-то нет, не наш вариант. Мы с моей мамой поговорили, объяснили ситуацию, она, конечно же, армянка, которая любит армянские традиции, но она нас поняла, она поддерживает наше решение, наш выбор. И она сказала, как вы решите, так и называйте. Я буду любить этого ребенка, хоть будет называться она Джордана. Ну, это прикол, конечно же. Как вы не назовете, я все равно этого ребенка буду любить. И мы тоже этого ребенка будем любить, неважно, как ее назвать. Но, очень сильно отошел от темы. Напишите, пожалуйста, в комментариях, как вы выбирали имя, в особенности вашим дочкам. Мне очень хочется понять и, может быть, воспользоваться этим методом. Прям ваши истории напишите, пожалуйста, как у вас это Да, происходило. напишите, там маму звали, Я там уверена, так-то я что- назвал дочку так же, Да. если это так просто. Я уверена, что есть масса крутых каких-то интересных историй. Даже если хочешь, расскажу быстренько свою. Когда мама была мною беременна, папа... И историю про твое имя. Про мое имя, да. Папа уперся. У меня уже есть старшая сестричка, зовут ее Юлечка. Я не знаю историю, как Юля. называли. Юля.
Я не знаю, как называли ее, но со мной ситуация следующая. Маму мою зовут Наталья. Папа очень любил маму, как и любит до сих пор. И он просто все делал возможное, чтобы назвать меня Натальей. Мама его еле переубедила. Она говорит, ну ты что, с ума сошел? Ну зачем это? В семье две Наташи, ну кто так делает, ну типа еще может быть там мужские имена, там в честь папы, там еще это как-то можно объяснить, там, чтобы с отчеством было созвучно, ну нет, ну говорит, это как так, я буду на кухне, ты будешь звать там Наташа, и мы вдвоем будем бежать. Короче, мама катастрофически, ну, не хотела, не видела в этом никакой логики, а папа просто целеустремленно ее переубеждал, чтобы было так. Ну а как ты получилась, Танюшка такая? Ну, потом как-то мама справилась. Мама победила. Мама победила, получается. Я ж Танюшка уже, а не Наташка. Ну, ешь, ладно, Танюшка, ты заслужила. А вообще, чтобы вы знали... Это не ешь, это не съедобное в конце. Ара, Она может... сейчас получишь у меня. Вообще, чтобы вы знали, Наталья — это мое реально второе имя. Вот не знаю, наверное, все-таки эти папины сильные импульсы. У меня 100 просто историй в жизни было, когда я где-то знакомилась с людьми, представлялась там Татьяна, кто-то по работе, еще кто-то, какие-то просто левые знакомые. И люди через время там ко мне звонили или просто мы встречались и говорили, о, Наташа, привет. Я говорила, да, привет, здравствуйте. Я понимала, что люди запомнили. Я понимала, что я не Наташа. Я не Наташа, но я ни с кем уже не спорю. Я где-то еще там лет до 18 спорила, что нет, я не Наташа, запомните, я Танюша. Ну так вот, это мое второе имя. Ешь. Она так себе решила. А вы напишите свою историю. А еще мы вчера купили очень классную штуку для нашей дочечки. И сейчас, Танюшечка, вот это, пойдем покажешь? Гендело, ты забыл сказать? Ну, если ты не забыла, это значит гендело-мандело. Иди в ту комнату, я сейчас приду. Ладно, иду в эту комнату и жду Танюшку. Так, ребята, это такая вещь, я просто не могу. Дорог, какой красивый. Тю, вот какой, что мы купили. Ну, короче, история, связанная с этой штучкой. Мы же купили большое одеяло, чтобы девочку нашу замотать и так гулять вывести. Но все-таки решили, когда увидели, что такая красивая штучка есть, типа пуховик или зимовик, я не знаю, как он называется, решили купить эту штучку, чтобы нужно девочку возить гулять. Даже ты представляешь, скоро там будет наша дочка внутри. Да, она сначала будет такая маленькая, Да, это конечно. Танюшка, конечно же, мамочка у нас сильная, она любит на 5 размеров больше. Меня аж заставила как-то раз купить штаны чуть больше. Мы как это сфоткали нашей армянской маме, она говорит, у вас что, вообще нету, типа, понимания, какой ребенок родится, это вообще Померь нету. 50 сантиметров и пойми просто, какая она будет. Она там будет плавать. А ты представляешь, там имя нужно придумать этой девочке, Да. которая будет внутри. Да, как мы ее будем называть? Уже все, уже вещички есть, уже все. У нее все розовенькое. Ну, конечно, потому что это наша девочка. Интересно, как ее называть? Типа-типа-тип. Давай, еще варианты. Вот розовая ты взяла в ручки. И как ты представляешь, вот как ее зовут? Синди. Еще Ну, вариант? розовенькая это такие, когда-то были и игрушки у девочек любимые. Барби, Синди. Барби назовем ее. Ну, Барби нет, конечно. Барби Сириконян. Нет, Барби точно нет. Барби это уже все. Прошлый век. А вот Синди... А Синди Кроуфорд не прошлый век? Нет, не прошлый. Это позапрошлый вообще. Еще мне, друзья, очень нравится, забыла сказать, но он даже слушать не хочет. Еще мне нравится Синтия. Это то же самое, просто в конце я. Нет, Синди с Д, а тут Синтия. Не то, нет. Дочечка, подскажи нам, как тебя назвать? Как бы ты хотела? А что, дочечка не подсказывает? Не особо подсказывай. Мальчит, да? Толкается и мальчит. Молчит и все. Бьется только, говорит, уже хочу уже к вам, хочу на волю, выпускайте меня.
Но, кажется, мы уже выбрали какое-то имя. Мы это мы, понимаете, да? Но это имя, конечно же, будет в тайне. Не будем озвучивать. Нужно же поддерживать интригу, вы же сами понимаете. Хотите узнать, как мы назвали нашу дочку? Подпишитесь на наш канал, чтобы первым узнать эту радостную новость. А на этом мы сегодня заканчиваем. Спасибо, что вы были с нами. Я Коп, это моя жена Танюшка. Вы были на канале Сириканян Family. Все, друзья, спасибо еще раз, Жик. Пока, брат!